Добрый вечер. На ваших экранах специальный выпуск Павлоградских новостей. Время в нашем регионе сложное и тревожное. С минуты на минуту ожидается сообщение из Киева. Согласилось ли правительство с требованиями шахтеров или все же 2, 3, 4 апреля забастовка состоится? Хотя, как сообщила сегодня газета Верховного Совета «Голос Украины», после рассмотрения вопроса забастовки в Донецке 30 марта было принято решение – Окончательно быть или не быть забастовки решат трудовые коллективы. Но пока, как говорится, суд до да дела, жизнь на шахтах идет своим чередом. Сегодня на Терновской, например, было событие, которое не часто случалось даже в лучшие времена. Впрочем, смотрите наш репортаж шахты Терновская. Вот это вот черная тема, вот это первое, это второй да? Да. Да. да? Дорогие товарищи, разрешите от имени всех рабочих шахты поздравить вас с огромной трудовой победой. Большое спасибо вам. За вас тяжелый, нелегкий труд, за те метры, которые вы дали в этом месяце. Конечно, мы уже в течение 10 лет не давали столько проходки, то есть вы не давали. Вот все-таки 455 метров при, при, в нынешнее время при таком обеспечении дать, это я считаю, это большой трудовой подвиг. Желаю вам счастья, здоровья, вам, вашим семьям. Всего наилучшего вам. Бабку, бабку давай. Так, девочки? Девочки. Его. Девочки, так, Разрешите, я вам прочитаю телеграмму. Значит, объединение Полорат Уголь, директору шахты Трачуку, начальнику ПР-1 Казакову, бригадиру Проходчиков Земану, руководство объединения Полорат Уголь. Поздравляем коллектив прохольской бригады Земана Виктора Люд, Людвича, прохольского участка номер один, возглавляемого казаком Василием Васильевичем, с достижением высоких трудовых показателей по проведению горного, горных выработок в марте месяца. Желаем коллективу прохольской бригады и участка дальнейших трудовых успехов, крепкого здоровья и благополучия в генерал директор Шмиголи. Мое одно пожелание к вам. Значит, сколько думали, неделю, две недели думали, остановились на одном выводе. Мы давным-давно забыли традиции. В течение трех лет у нас были передовые бригады, участки были. Но одна моральная сторона, вы забыли просто-напросто людей. Сегодня я хочу сказать одно. Что дай Бог, чтобы оно продолжалось на долгие годы. Мы не забывали самое основное, как бы то ни было тяжело, не говорили, что это нужно или не нужно. Если человек труда, он своим трудом заслуживает это, внимание человеку должно быть. Я сегодня поздравляю вас за то, что вы впервые в 1993 году заслужили это внимание. И хочу сказать, чтобы и администрация, и профсоюзный комитет никогда эти традиции не забывали. И человека труда в первую очередь всегда помнили и за его труд всегда благодарили. Всех вам благ и домашнего счастья. Налево, честь проходчика. У меня там микрофон, еще пару слов сказать. Нашему этому проходчику сегодня еще день рождения. Кому? Кому? Давай. Дел, а? да. Да, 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 Леня. Леня, поздравляю тебя еще плюс к этому с днем рождения. Да, как